بسم الله الرحمن الرحيم. Thank you.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله رب العالمين. هر یک کلمه صاحب ثمره های تلاوت قرآن کریم را بر یاد حسبان آیت الله منزل و مکان و گذشتگی پیغمبر و پیغمبر زاده ها خصوصا با بی بی خدا حضرت سلاپنا محمد مصطفی صلی الله و سلام چهار یاری با صفا امام خصوصا امام اعظم صوفی کوفی رحمت الله علیه در همین ملک و مکان ها گذشتگی همین ملک و مکان آباد کرده کشت و کار کرده گذشتگی که حقای آنها بر ماست این صحابی سمره بخشید صحابی سمره این برادر آل اسلامی که دست بالا دارن همه گیاش گذشتگی حفشت گذشتگی اولاد و اجداد های گذشتگی ها صحابی سمره فی سب الله بخشیدیم خدای تعالی تبارک جمعی گذشتگی ملک و مکان ملک و مکان آباد کرده همه گیش مومنان صغیر و کبیران امیدواران ناچاران شهید و غریب و پیرا و استادان الله مهربان همه گیاکاشا طریق رحمت و شایسته جنت کنی سفراشا آخرتاشا آباد کرده باشی این صحابی سمره فی سب الله بخشیدیم صحابی سمره به همی پدرمو یعنی اماکمو شا برادرمو پدرش که در همین جا جانی الله حق را گداز دادن الله مهربان سفرشو به خطر کرده باشی آخرت شو آباد بگردانی نامه اعمال از دست راست دادن الله نصیب شو کرده باشی از حوض کوثر الله مهربان آب شو سیراب کرده باشی قبرها شو پر نور کنی الله مهربان این ثواب ثمره فی سبیل الله بخشیدیم ثواب ثمره آن برادرای آل اسلام آن خواهرای که آن مادرها پدرهایی که در همین جا جانشان گداز رفتند این صحابی سمره فی سولا در حقی آنها هم بخشیدیم همه گیاکاش الله مهربان خدد مهربانی طریق رحمت و شایسته جنت کنی آخرتاش و آباد کنی قبرهاش و پرنور کنی حساب کتابش آسان بگردان این صحابی سمره فی سولا بخشیدیم اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم پروردگار مهربان هم دو سنا بر خدد هم خیلی ناز و نعمت تکوا دادی برادرمو که امروز در اینجا خیرات کردند همچون صدقات همچون خیرات پروردگار بدرگاهش قبولش کنی سفرهاش به خطر کنی ماندگی علایل فرزنداش و مادرش و ماندگیش همه گیش الله مهربان از لقمه حلال خود کسب و کار و علمکاش و برکت ها کنی برادرهای آل اسلامی که دست بالا دارن اکا و دادرام و همی خواهرام الله مهربان سفرکام و به خطر کنی همه گی اکام و همه نیت کرده آمدیم الله به درگاهت قبولش کنی ماندگی تمام امت محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم همه روزکایی که امروز مانده الله مناسب دید و یا مناسب بینی اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم رضیت الله بالله ربا بالاسلام دینا بالمحمد صلی الله علیه و سلم نبیا و رسولا بسم الله الرحمن الرحیم
ربنا آتی فی دنیا صلاتا فی الاخره سنقن عذاب الله بیرمت که یا الله مادر شما هم الا آمین الا آمین جنب وفوت کردن الله هر یکشون را طریقی رحمت کنن شوی سی جنب الا آمین شون را مغفرت کرده پروردگار از بهترین جای جنت مکان نصیب کرد. الله اکبر. السلام علیکم و رحمت الله و برکات. و علیکم السلام و رحمت الله و برکات. دراگی دوستان، دراگی پادشاهی ناش کانال وادی مسلم. الحمدلله می سیودنی از گروه وادی مسلم تور پریخله ادینیس اقتصاد که تور نخویسه بورت مدینی بورت پروک محمد صلی الله علیه و سلم. الله علیه. الحمدلله بسی то приехали в этот сад, все довольны, альхамдулилля. И вот мы в саду встретили брата из России. Альхамдулилля, он, когда нас увидел, субханаллах, с улыбкой встретил. И вот у него будем самого слушать. Брат, салам алейкум ва ракату. Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракату. Когда мы встретились, разговаривали, ты вот недавно был в Узбекистане. Да, совершенно вот, верно. Мы хотим сейчас, вот наши подписчики хотят, наверное, услышать от тебя, как там у нас в Узбекистане, как, какие ощущения у тебя после, как там ты побывал, как встретили тебя, как гостеприимство есть или нет. Вот можешь немножко рассказать свои ощущения для наших подписчиков. Тамам. Начну немного издалека. Я принял ислам всего лишь полтора года назад, и это моя вторая поездка в Узбекистан. До этого я был чуть больше 5 лет назад в Узбекистане, ну, можно сказать, проездом. Из Казахстана заехал в Ташкент, и оттуда через Андижан в Ош. Вот, ну, так, по верхам проехался. По пути, да? Да. Вот. И сейчас уже, будучи мусульманином, то есть Бухара, Самарканд, все эти места уже играют абсолютно другими красками. То есть, и в этом, ну, есть больше интерес у меня, как у мусульманина, ну и плюс, как у путешественника. Вот. И не ожидал меньшего на самом деле, потому что очень богата культура ислама именно вот в Узбекистане. То есть я знал, что там похоронен Аль-Бухари, но я не знал, что там помимо Аль-Бухари еще очень много различных ученых. То есть это им Аль-Матуриди, его ученики, Хорезми. Ну, про Хорезми я, конечно, знал чуть-чуть, так, краем уха. Ат-Тирмиди тоже было удивление у меня на самом деле. То есть это, ну, уже два крупных хадисоведа только в Узбекистане. Это вообще машалла. Вот, и Гиждуан, Накшбанди и так далее, и так далее, и так далее. Очень много различных ученых, очень много различных, скажем так, знаменитых, знаковых мусульман, которые почитаемы в мусульманском мире. И это было для меня большим открытием. Ну и, конечно, понятное дело, гостеприимство, доброта, теплота и мясо, фрукты. То есть все вкусное. Вот расскажи нам. Да, мне... Где я был? В Учкудуке, получается, я познакомился с одной семьей. Точнее, она даже со мной познакомилась. Я пришел в мечеть, и так получилось, что мне особо негде было остаться. Я что-то гулял по территории после намаза, и вот эти люди, они потом сказали, мы, говорит, тебя потеряли, мы думали, ты уже ушел. Мы, говорит, хотим тебя пригласить в гости, пойдем в гости. Хорошо. Я побыл у них пару дней, ну и ощущение, как будто я попал вот прям в семью. То есть это... Я путешествую 6-й год, и вот такие моменты, они крайне редки, то есть, чтобы вот настолько тепло было. И там мне приготовили вот именно узбекский плов, ну, мужчина, глава семьи приготовил, то есть, на костре, все как полагается, то есть, бомба вообще. Хорошо. Вот, да. Другим вот путешественникам, туристам, вот, посоветовал бы, чтобы они хотя бы один раз в жизни вот, поехали в Узбекистан, там, те места, где вот ты там был, или вот, может, даже некоторые места есть, вот, там у нас вот в школе преподавали, кроме вот ты сейчас прочислил ученых, есть еще вот много, вот я многие уже даже вот некоторые может не знают, но ученых очень много. Да. Это наши ученые говорят, наша страна богатая страна ученых, как ну, сказал, ты бы так тоже думал. У вас, кстати говоря, я когда перешел границу, опять же, со стороны Казахстана, ташкентскую, и наступало уже время фаджра,
И я попал там в ближайшую мечеть. Я очень был удивлен тому, как у вас читают Коран. Это прям другой уровень. То есть, ну, я немного так попутешествовал по разным местам. И, ну, часто очень бывает, что намаз очень быстро читают. То есть, очень быстро суру читают, очень быстро происходит все поклонение. А у вас именно вот прям вот, как, не знаю, ну, поют — это сложно сказать, потому что это, ну, как, не очень корректное слово, но именно вот прям читают нараспев, прям очень красиво. Тартилем читает, да? Да, и я прям очень уставший был, и я в намазе прям так отдохнул. Это хорошо стало почему-то. Вот, и Гиждуан мне тоже очень понравился, очень замечательный, теплый город в плане людского отношения, то есть... Сразу: о, брат, кто ты, чё ты, давай то, давай это, тут помогли, там помогли. И мамы тоже замечательные. Вот бывает, что с людьми общаешься, как, ну, вот нету связи в основном, да? Вот сколько имамов я не встречал, вот чтобы такие гиждуанские имамы, вот такой теплоты я тоже нигде не встречал. То есть вот прям: о, там, Абдуль-Фатах, машаллах, рад тебя снова видеть. Ну, и прям общение. Да, да. То есть именно вот людское есть. То есть людское, теплое общение. Это очень удивительно. И это ко всем. То есть приходят люди, общаются с имамом, и он со всеми так. Субханаллах. Ну, это же вообще просто дорогого стоит, на самом деле, такое отношение. Вот. И это очень прям тоже вдохновляет. Значит, у тебя еще желание есть опять поехать туда, да? Иншаллах, иншаллах. Другим тоже посоветуешь, наверное, да, брат? Безусловно, Узбекистан, на самом деле, особенно вот для русских людей, то есть, ну, у нас же есть вот сейчас не очень корректные моменты, и это чисто все, как сказать, внешне. На самом деле все в мире обстоит абсолютно иначе. То есть я проехал примерно треть планеты пешком, автостопом. Я был в разных регионах, разных местах, видел разных людей, и мирян, и верующих. И мне есть с чем сравнивать, то есть у меня очень богатый жизненный опыт в этом плане. И в Узбекистане, ну, то есть прям абсолютно безопасно, абсолютно комфортно, то есть вообще никаких проблем нет. Альхамдулилла. Джазакаллах хайр, брат. Вот, ты вот как видел, брат, вот мы ехали с группой «Влади Муслим». Это туристическая фирма, занимаемся... умрой. Вот. Ты бы вот сейчас немножко вот наши дела, наше обслуживание немножко увидел. Вот нашим подписчикам посоветовал бы, вот они с Влади Муслим приехали в умру, здесь и поклонение делали, и вот также есть такие места, можно отдохнуть, можно и узбекский плов делать. Это да. Можно, да, вспоминать про родину. Да, это на самом деле частое явление. Вот я с узбеками, с кыргызами иногда тут вижусь. И они говорят: о, не, плов – это вот наше все. Сразу как дома очутились. То есть. Вот. А так, безусловно, советую каждому мусульманину и мусульманке посетить Медину. Тут приезжаешь, и просто вот, ну, ощущение, атмосфера вот как дома, не знаю. То есть прям вообще чувство безопасности, чувство спокойствия, чувство душевного вообще комфорта, то есть преобладает. И это очень необычно на самом деле. Вот. Ну, умру я пока не ходил, иншаллах, скоро, надеюсь. Еще раз приходи в Узбекистан, когда приедешь, вот, есть такие места, вот, Ферганская область, Совский район. Приезжай там, я там люди бывал еще добрее, имамы еще, у них и знания побольше, и они еще мягче, и будешь еще рады, иншаллах. Иншаллах. Все, спасибо большое, джазакаллах хайр. Джазакаллах хайр. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Амин. Хайру барака давлати диодак за диодак нави дарди бегами тейрахим парвардигор. Хамим кадам да умадим хамим яком ва тауфум на базаргош кабул кана. Хадаванди карим парвардигор хайзда хазорам аз даргош за дидоз аз ахмат шуну минакна маназари рахмат хамам ва нигакна кудуман парвардигор. Илавим хамам тауфакум на ба خرسندی تمام کرده خداوند دیکریم به درگاه هم برگردیم نه ها پروردگار از درگاه شکر نکنه اولوم سری اللهم سیدین و محمدی و اولی سید المرسلین و الحمدلله رب العالمین خداوند پروردگار برکت در خوید مکه و مدینه برکه مور و کل ببارا خداوند دیکریم پروردگار هم اولاد و اجداد و بیوین هم تزیارت کرده بیان مزید یکم و تبا مکنی به درگاه کنش که اول قطعه ایلویم تو رو بجانه سرک سهیتن کنه شو مدید